Всем привет! Решили установить на мотор Mercury 9.9 Lite катушку генератора, чтобы был свет. Ну что ж, приступим. Не включится. Ладно, пока их снимем. Снимай полностью. Полностью снимай все. Так я думаю, отрывками лучше. Не надо. Ну полностью снимай, да. Снимаю. Можно? Да. Так, сняли. Опа. Так. Это нужно на место. Сейчас снимаем эту. Так, сняли чашечку.
что такое? Съемник Так и с говори. приваренной гайкой. Начинаем съем маховика. Все, покажу самого маховика. Давай. Вот сама катушка генератора. Заказывал в Москве на сайте. Так, все ставим.
пустить. Комплект 2 болта. Сама катушка. Руками лучше ее пока не трогать. Одеваем перчатки. Вот, собственно, все. Сейчас все ставим на место. Летать. Попадаем вот этой прорезью в шпонку. Шайба, гайка. Вороток тут не входит.
достаточно. Все, она села. Собираем дальше. Провода, вот они выведены. Так, затем устанавливаем реле-регулятор. Вот он, но я уже его заранее прикрепил, вот просто на один болт. Вот здесь уже место было, я его прикрутил. Значит, с реле-регулятора у нас идут 4 провода. Так, вот здесь надо смотреть по номерам. Вот это идет на катушку, вот непосредственно к этим проводам. Полярность может быть любая. Соответственно, плюс-минус выходят на разъем. Вот этот разъем я заказывал на Алиэкспресс. Но пока это ставить не будем. Так, дальше что мы будем делать? Все ставим на место. Так, это у нас предохранитель. Ставится на плюсовой провод. Предохранитель 5, 5 ампер. Значит, сейчас
от релюхи вот эти два провода, которые уже не подсоединены, мы подключаем. Но фишек у меня нету. Я их сейчас обстригу и сделаю все напрямую соединение. Давай. Теперь занимаемся непосредственно подсоединением проводов. Провода с генераторной катушки. Подсоединяем. К реле регулятором. Красный провод плюс, зеленый минус. Желтый и розовый, они идут на катушку. То есть они полярности не имеют. Соединяем как хочем. Так, скрутили. Термоусадочка. Пассатижи бы неплохо. Так, термоусадка. Делаем. Так. И потом это зажигалочкой аккуратненько усадим ее. Так. Все. Так, на плюсовой провод, который у нас идет на аккумулятор, то есть на разъем, потом идет на аккумулятор, ставим предохранитель 5-амперный. Вот он. На плюсовом проводе. Так, минусовой провод у нас идет сюда же, идет на разъем и на аккумулятор. И в принципе у нас все должно работать. На реке все это пробуем.